Всем привет! Сегодня для клиента из города Чебоксары мы приготовили полиуретановую эмаль для покраски палубной части лодки «Казанка». Полиуретановая эмаль 20% глянца, цвет по каталогу RAL 6009, 0,5 литра. Эмаль перелита в пластиковую емкость для более надежной доставки до города заказчика. В комплекте отвердитель и разбавитель на весь объем. Дополнительно клиент заказал грунт кислотный по алюминию. Если вам также нужны эмали для покраски вашей лодки, подписывайтесь на мой YouTube и Telegram канал. Все контакты есть в описании к этому видео.